بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैं साहबा मसीह मौद अलैहिस्सलाम के बैत के वाक़यात पेश करूँगा। खास तौर पर сегодня я расскажу о нескольких событиях, связанных с обетами верности сподвижников Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалям. Меня просят рассказать об этом особенно мусульмане Ахмади арабского происхождения, потому что благодаря каждому событию, из которого мы узнаем об искренности, преданности, жертвенности и трудностях, возникших у новых мусульман Ахмади после принятия ими Ахмадията, мы ощущаем себя находящимися в обществе Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалям. И каждое такое событие свидетельствует о высоких примерах, явленных Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалям. Мы узнаем, на каком высоком духовном уровне проходили встречи Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалям со своими сподвижниками. И эти сподвижники Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалям являются для нас примером, потому что они те ахирин, мусульмане последних времен, о которых говорится в аяте: «И воздвигнет он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним». Сура Аль-Джума, аят 4. Своими примерами они облегчили для нас пути достижения высокой духовности. Эти события имеют также важное значение для тех семей, которые принадлежат к числу их потомков. И для них эти события являются теми примерами, которыми они должны следовать. И не только для них, но и для каждого новообращенного мусульманина Ахмади они являются примерами стойкости и развития в вере. Поэтому и новообращенные мусульмане Ахмади тоже просят побольше рассказывать о событиях из жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалям. Как я уже сказал, говорит Хузур, благодаря этим событиям мы узнаем подробности из жизни Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалям, который освещает нашу веру. Первое повествование от Хазрата Низамуддина. Оно уже было рассказано, но несколько иначе. Хазрат Низамуддин рассказывает: мы, последователи течения Ахли Хадис, считаем себя очень богобоязненными и оберегающимися от всякого запретного и лжи. Однажды в марте, кажется, в 1902 году,
мы и несколько последователей течения Ахле Хадис отправились из Джихлума в Лахор с намерением посетить Джальсу Анджуман Хамаят Исламии, Комитет поддержки ислама, которая проводилась ежегодно. Прибыв в Лахор и направляясь к месту проведения джальсы, возле палатки мы увидели одного богослова, который держал в руке священный Коран, а другой рукой раздавал объявление маленького размера и объявлял, что, упаси Аллах, Мирза стал прокаженным, потому что он оскорблял посланников и объявлял себя Иисусом. И, клянясь Богом, он многократно повторял эти слова. Низамуддин Сахиб рассказывает, что, услышав эти слова, мы очень удивились тому, что этот человек мог клясться Аллахом с такой храбростью. Низамуддин Сахиб рассказывает: я взял у него объявление и прочитал его. В нем говорилось о том же самом, то есть о том, что, упаси Аллах, Мирза стал прокаженным, и он оскорблял посланников и так далее. Я сказал своим друзьям: давайте поедем в Кадиан. Хузур поясняет: Всевышний Аллах пожелал указать ему истинный путь и дал ему возможность принести обет верности. Это объявление этого Маульви стало для него причиной поездки в Кадиан. Далее он говорит, чтобы своими глазами увидеть состояние Мирзы Сахиба и потом сказать мирзаям своего города, с которым мы ежедневно беседуем, и которые говорят, что ваши богословы 14 столетия по хиджре обманывают вас о том, что мы видели Мирзу в таком состоянии, и скажем мирзаи, что они говорят ложь. Вначале мои друзья отказались ехать, но потом они согласились поехать со мной. Мы втроем приехали из Лахора в Баталу и вечером добрались из Баталы в Кадиан. Мы остановились в гостевом доме. Было время молитвы Магриб. Я просил кого-то указать на место, где Мирза Сахиб читает намаз, чтобы мы стали рядом с этим местом и могли разглядеть его. Этот человек пошел с нами в мечеть и показал нам место, где Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам совершал молитву. Поскольку наступило время молитвы, я сел слева от того места, где должен был молиться Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам, а два моих друга расположились справа от места, где должен был молиться Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам. Эта мечеть располагается рядом с домом Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, и мы называем ее мечеть Мубарак. В то время она была настолько маленькой, что в ней с трудом могли молиться 6-7 рядов молящихся, а в одном ряду могло стоять не больше 6 человек. Хузур комментирует, то есть там могли молиться примерно 35-40 человек. Спустя несколько минут произнесли азан на молитву Магриб, и вскоре после этого пришел Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам. Рядом с нами располагалась дверь, из которой вышел Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам и встал рядом со мной. Маульви Абдуль-Карим, ныне покойный, стал передо мной. Муэззин начал произносить такбир, и до окончания такбира я осмотрел Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам с головы до ног. И когда мой взгляд попал на волосы его головы и бороду, состояние моего сердца изменилось, и про себя я сказал: «О Боже, я никогда в жизни не видел человека с такой внешностью и с такого лица». Его волосы блестели, словно золотые пряди. Его глаза были полузакрыты и смотрели вниз, выражая собой стыдливость. Красота его рук и ног притягивали к себе мое сердце. Я был полностью очарован им и сказал про себя: неужели это тот человек, которого наши муллы называют лжецом и оскорбляющим пророков? Я находился в этом состоянии полного очарования до того момента, пока имам не произнес слова «Аллах Акбар», и не началась молитва. Я оставался в состоянии большого удивления до того момента, когда имам произнес салам и намаз закончился. И наш Маульви, у которого есть борода и усы, которые выбриты в соответствии с шариатом, держа в руке священный Коран, говорит, что упаси Аллах, Мирза Сахиб стал прокаженным. Эти размышления создали в моем сердце большие сомнения. Иногда мое сердце говорит, что держащий в руке священный Коран и клянущийся Аллахом не может быть обманщиком. И, возможно, этот человек
не Мирза Сахиб, и вместо него они показывают какого-то другого человека и делают это для того, чтобы обманывать людей. Но увидев чистое светящееся лицо обетованного Мессии, алейхиссалам, мое сердце подумало, что, может быть, клянущийся Богом делает это из-за вражды и ненависти, с той целью, чтобы люди не ехали в Кадиан. Короче говоря, молитва закончилась, а я продолжал размышлять об этом. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам остался сидеть в мечети и подозвал к себе муфти Сахиба. Когда он подошел к нему, он спросил: «Где Маульви Сахиб?» Я видел, как Маульви Сахиб встал из самого последнего ряда и подошел к Хазрату обетованного Мессии алейхиссалам. И Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам начал рассказывать о чуме. Он сказал: «Я уже сказал людям, что я видел ангелов, сажавших черные саженцы в Пенджабе. И когда я спросил их, что это, они сказали: это саженцы чумы, которая появится в Пенджабе в наступающем сезоне. Но это вызвало смех у людей, и они сказали, что чума всегда останавливалась на границах моря. Но вы видите, что сейчас она появилась в нескольких городах Пенджаба». Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам рассказывал об этом до молитвы Иша, и после совершения молитвы он вошел в свой дом. Мы тоже пошли спать и говорили между собой: в чем здесь секрет? Наш Маульви, клянясь Кораном и Аллахом, говорит одно, а Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит совсем другое. Утром мы решили спросить у Маульви Нуруддина об этом и узнать правду. И спросить у него, кто находился рядом с нами в мечети, Мирза Сахиб или кто-то другой. Когда мы пришли в его клинику, там один Маульви выдвигал обвинение, что все предыдущие посланники и друзья Аллаха после голодания в течение нескольких дней начинали есть простую еду. А мы слышали, что Мирза Сахиб есть плов из орда, то есть сладкий рис. Хазрат, будущий первый халиф, разиаллаху анху, ответил ему: «Маульви Сахиб, я читал в Священном Коране, что зарда и плов – это пища, относящаяся к дозволенной. Но если вы читали где-то о том, что они относятся к запретной пище, то скажите нам об этом». Маульви замолчал на какое-то время, а я в это время достал объявление и сказал, что один наш Маульви, клянясь Кораном, говорит, что упаси Аллах, Мирза стал прокаженным, и в то же время нам сказали, что он здоров. Скажите, тот человек, которого мы видели во время молитвы, стоящим рядом с нами, был он или это был кто-то другой? Маульви Нуруддин Сахиб достал из кармана точно такое же объявление и сказал: «Смотрите, ваш Маульви нам тоже прислал это объявление. Сейчас вы видите Мирзу Сахиба и с другой стороны этого Маульви, который лгал, держа в своей руке священный Коран. Верьте тому, кому вы хотите». Из моих глаз потекли слезы, и сердце мое сказало: «О несчастный, неужели даже сейчас ты не дашь обет верности?» Маульви нашего времени, безусловно, являются даджалами. Мы втроем до молитвы Зухр попросили у Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам принять наш обет верности. Хузур сказал: «Не торопитесь, останьтесь здесь на несколько дней, чтобы не случилось так, чтобы муллы ввели вас в заблуждение и вы стали еще более грешными». Я, плача, сказал Хузуру: «Я никогда не отойду от вас». Короче говоря, во второй день мы дали обет верности и после этого вернулись домой. Хазрат Мия Абдуль-Азиз повествует: когда в 1891 году меня по служебным делам отправили в район Сиква, и там я познакомился с господином Мия Джамалуддином, господином Мия Имамуддином и господином Мия Хайрдином. И они рассказали мне о притязаниях Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам и о том, что он является обетованным Мессией Махди алейхиссалам. Поскольку в моем сердце не было никакой ненависти и враждебности к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, то я не выразил никакого неудовольствия и только подумал, почему муллы плохо говорят о нем, потому что мои предки были очень религиозными и любили мул. Когда Мия Имамдин и другие дали мне книгу Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам под названием «Изаля Ухам», перед тем, как прочитать книгу, я молился словами: «О мой Аллах, я невежественен, и у меня нет никакого знания. Установи мое сердце на истине, которая известна тебе». И моя молитва была так быстро принята, что когда я начал читать книгу «Изаля Ухам», то мое сердце обрело такое утешение и спокойствие, что в нем не осталось никакого сомнения в правдивости Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, и моя вера все больше и больше увеличивалась.
И потом, когда я в первый раз вместе с Мия Хайердином приехал в Кадиан, там я встретился с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам, мое сердце обрело такое утешение и спокойствие, что оно засвидетельствовало, что это лицо не может быть лицом обманщика. Поэтому я сразу сказал Мия Хайердину, что, во-первых, я не сказал ни одного оскорбительного слова в адрес Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, но если это было когда-то, то сейчас я каюсь и утверждаю, что это лицо не может быть лицом обманщика. Самое главное – это иметь доброе намерение и просить помощи у Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам неоднократно наставлял: читайте мои книги, имея добрые намерения в сердце. Муллы тоже читают эти же самые книги, но с той целью, чтобы выдвигать обвинения, и в их головах нет ничего, кроме грязных мыслей. Но священный Коран объявляет о том, что его могут понять только люди с чистым сердцем. Говоря коротко, эти так называемые богословы остались в том же самом состоянии, в каком они были и 100, и 150 лет назад, и всегда. Хазрат доктор Мухаммад Абдулла повествует: мне было 18-19 лет, когда я в декабре 1903 года во сне увидел Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Я раньше никогда не видел его. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам спросил меня: чьим учеником вы являетесь? Я ответил: я являюсь учеником Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. После этого мне посчастливилось прочитать книги Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам «Зеркало совершенства ислама» и «Исцеление сердец», после прочтения которых мое сердце обратилось к ахмадийской общине. В 1906 году я работал в области Лайльпура в городе Гуджра и совершил молитву истихара. Утром после молитвы в видении я увидел лестницу, на каждой ступени которой была надпись. На самой верхней ступени, которая была красного цвета, крупными белыми буквами было написано: Мирза Гулам Ахмад Кадиани, обетованный Мессия и обещанный Махди. Далее рассказчик пишет: в 1907 году я приехал в деревню Раю области Сиалкот к своему тестю, который служил в должности офицера полиции. Там я встретился с главным врачом больницы Хазратом доктором Саидом Абдусаттар Шахом, и затем вместе с ним я поехал в Кадиан. И во время молитвы Зухр я увидел Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Я увидел его в том самом виде, в каком я видел его во сне в 1903 году. Он был одет в ту же самую одежду, и это стало причиной того, что он дал обет верности. Хазрат Малик Умар Хитаб из Хушаба повествует: когда я достиг возраста зрелости, я услышал о притязаниях Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам и о том, что он назначен посланником от Аллаха, и у меня появилось большое желание как можно скорее увидеть его и дать ему обет верности. По милости Всевышнего Аллаха в 1905 году я приехал в Кадиан, выполняя свое решение. Я нашел Кадиан маленькой деревней. Стены гостевого дома были глиняными, и в нем жило несколько учеников Хазрата Маульви Нуруддина, разъяллаху анху. Хузур поясняет, он описывает Кадиан как маленькую деревню и пишет, что стены гостевого дома были глиняными. Далее он пишет: такие большие притязания и такое состояние места, где они были сделаны, то есть притязания очень большие, а сделаны они были в этой деревушке. Далее он пишет: несмотря на все это, мое сердце свидетельствовало о правдивости Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, и я был убежден, что его притязания правдивы. Я не встретился с Маульви Сахибом, который был моим земляком, а написал записку самому Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам, с просьбой, чтобы он вышел из дома и принял мой обет верности. И я мог сегодня вернуться домой. Хузур ответил на мою записку в письменной форме
я покрасил свои волосы басмой, и в час дня будет провозглашен азан. И после этого я приду в мечеть Мубарак. В это время два сикха прибежали в гостевой дом, в котором никого кроме меня не было, и сказали: быстро позовите парикмахера, чтобы он постриг нас, и мы дали обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Я сказал, что я не знаю парикмахера. Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам запиской сообщили о прибытии этих двух людей, и он ответил на них так же, как и на мою записку. Я спросил у них причину их страха. Они ответили, что они братья и живут недалеко от Кадьяна и служат в армии Мир-Фоджи. Узнав о сильной болезни, мы приехали домой, он находился в тяжелом состоянии, и один из уважаемых сикхов сказал: читай ля иляха илляллах Мухаммада Расулуллах, чтобы ты с миром завершил свою жизнь. Мой отец сделал так, как они сказали, и спокойно скончался. Это оказало на нас очень сильное действие, и мы подумали, что ему надо было провести калиму раньше, поскольку мы уже знали о притязаниях Мирзы Сахиба. На следующий день мы сообщили о своем решении принять ислам женщинам своей семьи, но они выразили свое несогласие с этим и подняли сильный шум. На этот шум собралось много сикхов, и мы приняли решение бежать в Кадьян, а они побежали с нами, держа в руках палки, поэтому мы вынуждены были сделать это очень быстро. В это время был провозглашен азан, и я вместе с этими двумя сикхами пришел в мечеть Мубарак. Мечеть была маленькой и заполнена людьми настолько, что яблоку некуда было упасть. Хузур поясняет: я попросил провести расследование этого события из жизни двух братьев сикхов и выяснить, что с ними произошло дальше, стали ли они мусульманами Ахмади или нет. Далее рассказчик пишет: я стоял в конце мечети среди обуви, и я не был знаком ни с одним человеком. Неожиданно Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам открыл дверь рядом с михрабом и вошел в мечеть. Все люди встали, и я, проходя по ногам людей, прошел вперед и встал рядом с ним. Потом он сел, и я сел прямо перед ним. Хузур спросил: кто вы? Я ответил: это я отправил вам записку и приехал, чтобы дать вам обет верности. Маулви Сахиб сказал всем, кто пришел до него, дать обет верности. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам положил мою руку на свою руку и сказал: вы все положите руку на руку этого юноши, и по его приказу на плечо этого юноши, и по его приказу все положили свои руки на мою спину. Таким образом был дан обет верности, и после этого Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам возглавил совместную молчаливую мольбу, и затем был совершен намаз. Хазрат Рахматуллах Ахмади, пенсионер, рассказывает: Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам несколько месяцев прожил в Лудхияне. Мне в то время было около 17-18 лет, и я был учащимся, и иногда приходил к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, чтобы прислуживать ему. Я видел на его лице тот свет, который излучало благословенное лицо Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, благодаря которому мое сердце уверовало в то, что человек с таким лицом не может быть обманщиком. Но муллы, которые жили рядом с нами, внесли смятение в мое сердце. В это время в Лудхияне состоялась дискуссия Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам с Маульви Мухаммадом Хусейном Батальви, на которой я тоже присутствовал. После этого Всевышний Аллах прислал мне обе части книги Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам и Заляухам, которые были наполнены светом и наставлением для моего наставления. Бог знает, что я всю ночь не спал, и всю ночь провел за чтением этой книги и с плачем говорил: что это такое? Почему муллы оставляют священный Коран? Хузур поясняет: когда в человеке есть богобоязненность, то он читает книгу обетованного Мессии алейхиссалам таким образом. Далее рассказчик пишет: в моем сердце появился огонь любви к Аллаху и Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Я написал Маульви Рашид Ахмаду Гангохи, что Мирза Сахиб посредством 30 аятов доказывает то, что Иисус алейхиссалам умер. А вы, пожалуйста, пришлите мне аяты и хадисы о его жизни, и вместе с этим, пожалуйста, напишите мне ответы на эти 30 аятов, которые Мирза Сахиб приводит в качестве доказательства смерти Иисуса, алейхиссалам. И я опубликую эти аяты и ваш ответ. От него пришел ответ: не говорите с Мирзой Сахибом и его учениками о жизни и смерти Иисуса, алейхиссалам, потому что многие аяты свидетельствуют о его смерти. Этот вопрос весьма спорный,
Говорите с ним о том, почему он является обетованным Мессией. Хузур поясняет, то есть он сказал, не говорите с ним о том, жив или мертв Иисус, а говорите с ним о том, как он стал обетованным Мессией, потому что Священный Коран подтверждает смерть Иисуса. Далее рассказчик пишет, я ответил ему, если Иисус, алейхиссалам, умер, то Хазрат Мирза Сахиб является правдивым. Я получил от него ответ, на вас оказал сильное влияние Мирза Сахиб, я буду молиться за вас. Я ответил ему, вы молитесь за меня. Наконец я припал к порогу Дворца Единого Бога, и мое сердце растеклось перед ним. Я своими мольбами словно заставил содрогнуться и потряс основание его трона. И я молился словами: «О мой Аллах, я нуждаюсь в Твоем довольстве, я готов ради Тебя пожертвовать всей своей честью и принять любой позор, помилуй меня. Я клянусь той сущностью, в чьей руке находится моя жизнь». И по прошествии нескольких дней, однажды утром, около 4 часов 25 декабря 1893 года, в понедельник, я был удостоен чести увидеть во сне Хазрата Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. В этом сне я находился в деревне Берми, и когда я совершал омовение для молитвы Аср, ко мне подошел кто-то и сказал: «Пришел арабский посланник, и он останется в этой стране». Я спросил: «Где?» Он сказал: «Эти палатки принадлежат ему». После того, как я совершил молитву, я быстро пошел туда и увидел там Хузура, сидящим в окружении своих сподвижников. И после обмена приветствием «Ассаламу алейкум» он оказал мне честь пожать его руку. Я с большим уважением подсел к нему. Хузур говорил на арабском языке. Я в меру своих знаний понял его, и потом он выступил на языке урду и сказал: «Я истинен, не отвергайте меня». Я сказал: «Мы веруем и мы подтверждаем, о посланник Аллаха». Вся деревня была мусульманской, но никто не подошел к нему, и я был очень удивлен этим. Сегодня мусульмане должны были пожертвовать всем, как в начальный период ислама. И хотя мне было сообщено, что Хузур останется в этой стране, но потом он объявил о своем отъезде. Я, плача, провожал его и спросил его: «Как я могу встретиться с вами?» Он сказал: «Не беспокойся, мы сами встретимся с тобой». И мне было дано разъяснение, что Мирза Сахиб является арабским посланником. Я отправил Хадрату обетованному Мессии алейхиссалам письмо со своим обетом верности, но 23 декабря 1898 года, во вторник, в Кадиане, после молитвы Магриб, мне была оказана честь принятия моего обета верности. По милости Всевышнего Аллаха мне была дарована такая стойкость, что никакие беды и несчастья не могли сломить меня. И все это я получил благодаря общению с обетованным Мессией алейхиссалам. Я имел честь неоднократно общаться с ним, и я горжусь тем, что имел возможность в знак уважения к нему массировать ему ноги. Хотя после того, как я дал обет верности, я прошел через многие беды и испытания, но Всевышний Аллах уберег меня, и более того, Он даровал мне многие награды. И мой отец, брат и другие близкие родственники стали мусульманами Ахмади. Альхамдулилля. Если бы я не боялся быть слишком многословным, я написал бы еще о некоторых событиях из своей жизни. Важно также рассказать о том, что я читал молитву Дуруд Тадж и до того, как дать обет верности, и после того, как я уже дал обет верности. Хузур поясняет, это один из видов Дуруда, который они читали. Мой учитель Маулви Абдуль-Кадыр из Лудхияны, который стал мусульманином Ахмади, после меня запрещал мне читать этот вид Дуруда, называя это проявлением многобожия. Я сказал: если мне скажет сделать это Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, то я перестану его читать. Мы случайно встретились с Маулви Сахибом на какой-то джальсе. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам вышел на прогулку, и Маулви Сахиб спросил у него: «Мунши Рахматуллах читает Дуруд Тадж». Я запретил ему это сделать, сказав, что это является многобожием. Хузур обратился ко мне с вопросом: «Что это за вид Дуруда, который вы читаете?» Я прочитал ему этот Дуруд, и он сказал: «В этом нет многобожия». Маулви Сахиб сказал: «В нем есть слова, защищающие от бед, от болезни, голода, эпидемии и от мучений». Хузур сказал: «Люди просто не поняли того, какое высокое положение занимает Хазрат Святой Пророк, саллаллаху алейхи вассалям.
Нет никакого сомнения в том, что он является защитником от бед и эпидемий. Хузур долго выступал перед людьми, и мой учитель Маульви Абдуль-Кадыр был рад этому. Эта статья была написана для того, чтобы принести пользу прочитавшим ее. Хазрат Саид Мухаммад Алам рассказывает: в 1903 году мой старший брат Саид Махбуб Алам ходил по делам в город Патна. И в это время двое проходящих рядом с ним людей говорили о том, что в Пенджабе кто-то претендует на то, что он является имамом Махди. Мой брат с детства любил священный Коран, и он очень удивился этому, и не знал, спрашивать или нет об этом. Если спрашивать, то у кого? Те, кто говорили об этих притязаниях, уже ушли. Возможно, что-то слышал об этом начальник железнодорожной станции, его мысли были правильными, и когда он пришел к начальнику железнодорожной станции, он сообщил ему имя и адрес того человека, который сделал эти притязания. И придя домой, он написал Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам письмо. Он написал: «Я ничего не знаю о вас, мне известно только ваше имя. Если вы пришлете мне ваши книги, то после их прочтения я верну их вам». Маульви Абдуль-Карим Сахиб, да будет доволен им Аллах, послал ему книги. И мой брат прочитал их и вернул ему. Люди начали противодействовать моему брату, начиная с того времени, но он проявил стойкость, и через некоторое время он дал обет верности. Я тоже, прочитав книги Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, дал обет верности. Незадолго до принятия Ахмадията я поехал в деревню к своему отцу, и когда мы спали вместе с ним, моему отцу приснился сон, что Хазрат имам Хусейн, разъяллаху анху, сказал ему: «Твой сын, который спит рядом с тобой, станет известным адвокатом». Когда я стал мусульманином Ахмади, я сказал своему отцу, что это является разъяснением его сна. Далее рассказчик пишет: после продолжительной и опасной болезни, которая длилась 2 года, когда я еще не до конца выздоровел, у меня появилось большое желание поехать в Кадиан. Хузур поясняет, то есть он долго в течение 2 лет болел, и это была очень опасная болезнь. После этого повествующий написал стихотворение на фарси, перевод которого следующий. Любовь проявляет себя таким образом, что в любви к своему другу и раны, и лекарства оказывают одинаковое действие. Повествующий рассказывает: «Брат сказал мне, в Кадиане нет никаких сокровищ, ради которых ты должен бросить все и ехать туда. Если тебе обязательно нужно туда ехать, то сдай хотя бы экзамен за 10 класс, чтобы у тебя не было никаких проблем». Родители еще не были мусульманами Ахмади, и ему ни от кого было ждать помощи. Никто не дал мне денег на дорогу. По причине болезни я очень ослаб, и у меня не было силы пройти 2-3 мили, и даже 1 милю. Но Всевышний Аллах создал в моем сердце сильное желание дойти до Кадиана и дал мне силы совершить это путешествие пешком. В это время я находился в городе Патна. Перед тем, как я отправиться в путь, люди сказали мне: прежде чем отправиться в путь, тебе надо встретиться с родителями. Но я подумал, что из-за слез матери, возможно, я утрачу стойкость и оставлю свое намерение пойти в Кадиан. Словом, я отправился в путь, но перед этим я отправил почтовую карточку Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам с просьбой молиться за меня, потому что у меня нет денег и здоровье мое слабое, но я твердо решил отправиться в путь. И еще одну почтовую открытку я отправил своему брату о том, что я иду в Кадиан, и если я умру по дороге, то никто не узнает, где находится мое мертвое тело. Я предпринял меры предосторожности и взял с собой схему железной дороги. И, продав несколько учебников, я выручил несколько копеек. Я был очень слаб, а дорога была долгой, поэтому 50-60 миль я проехал на поезде, чтобы, если у меня появится слабость, то я не принял решение возвратиться обратно, а продолжил свое путешествие.
день я проходил по 30 миль и останавливался там, где меня заставала ночь. Иногда я ночевал на вокзале, иногда на башне. Мои ноги были изранены, и я молился словами: «О мой Аллах, сохрани мою честь». Когда я останавливался на ночлег, из-за сильной боли в ногах я не мог сдвинуться с места. Утром я совершал молитву, и когда нужно было идти, я не мог сделать и одного шага. С большим трудом, усилием воли я заставлял себя идти. Очень медленно, делал несколько шагов, а потом начинал идти так быстро, как только мог. На моих ногах появились мозоли, и я не мог носить никакой обуви. С подошв моих ног сошла кожа, и они представляли собой окровавленную плоть. Но я продолжал свое движение к намеченной цели. Иногда я наступал на острые камни, и от боли мое тело все содрогалось. Иногда я шел вдоль железной дороги, а иногда по грунтовой дороге. Некоторые участки пути были очень опасными, я встречал на своем пути тысячи обезьян и павианов с черными мордами. Их страшный вид заставлял содрогнуться мое сердце. Я прошел через город Алигар, но совершенно не помню, как он выглядит. Хузур поясняет, он проходил через город и не видел, как он выглядит, потому что у него была лишь одна цель – дойти до Кадиана, поэтому он продолжал идти. Далее он пишет: я не видел, каким было здание колледжа. Справа от себя я видел белое здание и спросил кого-то, что это за здание, и мне сказали, что это здание колледжа. После этого я пошел дальше. Я проходил через город Дели, но я не останавливался в нем ни на минуту, потому что у меня была совсем другая цель. У меня не было цели увидеть святых людей этого города, поэтому я не хотел отвлекаться от своей цели ни на секунду. С израненными ногами я пришел в Кадиан и остановился в гостевом доме. Спустя несколько минут Хазрат Хафиз Али, ныне покойный, принес мне стакан молока. У меня в кармане не было ни копейки, поэтому я отказался взять молоко. Но после того, как он проявил настойчивость и сказал, что мне не придется платить за это молоко, я взял это молоко и выпил его. Альхамдулиллах залик, что в Кадиане самым первым видом пищи мне было дано молоко. Во время моего нахождения в Кадиане никому, кроме меня, не давали стакан молока. И я был единственным человеком, кому было дано молоко. Потом я встретился с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам, и Хузур спросил о моем состоянии. Люди готовились к тому, чтобы дать ему обет верности. И Хузур сам позвал меня к себе, чтобы я дал ему обет верности. В это время я наступил ему на ногу. Вот такой сильной была моя любовь к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, без которой мое имя не попало бы в список сподвижников. О Аллах, властелин царства, ты оказываешь честь кому угодно тебе. Сура Аль-Имран, аят 27. После этого будущий первый халиф Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам лечил мои раны, и потом он назначил Хафиза Рошен Али Сахиба, ныне покойного, для моего обучения, и потом он же обучил меня. Хузур комментирует: первый халиф лечил его раны и обучал его. Далее он пишет, что в мае 1908 года он стал жителем Кадиана. Он пишет: в мае 1908 года, когда Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам поехал в Лахор, и потом позвал туда будущего первого халифа обетованного Мессии алейхиссалам, то он взял меня с собой. В то время, когда Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам скончался, я стоял справа от него. Я был одним из тех, кто сопровождал его тело из Лахора в Кадиан. Когда первый халиф обетованного Мессии разъяллаху анху принимал обет верности в саду, я сидел рядом с ним на кровати. В моей памяти до сих пор хранятся слова, которые сказал первый халиф обетованного Мессии разъяллаху анху после того, как он принял обет верности, и то, как Хазрат Мир Насир Наваб плача спросил прощения. После обета верности была прочитана молитва джаназа. Потом в доме, расположенном рядом с садом, было положено тело Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, чтобы люди могли проститься с ним. Его лицо было открыто,
и люди входили в западную дверь и выходили из восточной двери. Это были несколько событий из жизни Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалям, которые приняли его с большой любовью и трепетом в сердце. События из жизни Сайеда Махмуда Алама на самом деле являются исполнением слов хадиса, в котором говорится о том, что если вам придется ползти к нему, имаму Махди, на коленях, то обязательно сделайте это. Несмотря на все мучения и старания, которые он претерпел, он, имея твердое намерение в сердце, дошел до своей цели и дал обет верности. Пусть Всевышний Аллах увеличит степенями в раю этих сподвижников и дарует нам возможность развиваться в вере и убежденности, и чтобы он открыл наши души и сердца мусульман для признания Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалям, и чтобы мы стали получателями благоволения Всевышнего Аллаха и уберегли себя от бед, которые в настоящее время обрушились на них, и стали истинными членами уммы святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Сейчас я сообщу вам очень печальную новость. Несколько дней назад в Саудовской Аравии умер наш очень давний мусульманин Ахмади Мухаммад Хашим Саи, который постоянно жил в Великобритании. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Его тело сегодня привезли сюда, и после пятничного намаза мы прочитаем его заупокойную молитву. Он очень часто совершал поездки в Саудовскую Аравию. 11 августа он улетел отсюда в Саудовскую Аравию. В аэропорту Саудовской Аравии он почувствовал сильную физическую боль в сердце, поэтому прямо из аэропорта он сразу же направился в больницу. В больнице с ним случился сердечный приступ, в результате которого он скончался. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он переселился на постоянное место жительства из Саудовской Аравии в Великобританию в 2000 году. Проживая здесь, он в течение многих лет служил общине. Он служил в общине на разных должностях. Кроме этого, я поручал ему очень важные дела общины, и по благословению Всевышнего Аллаха он всегда очень добросовестно выполнял их. Он обладал многими хорошими качествами и способностями. Он был отличным организатором и очень хорошо разбирался в тонкостях организаторского дела. Он также обладал религиозными знаниями. Словом, он был достоин похвалы в каждом жизненном аспекте. Он был очень скромным, общительным, милосердным, сострадательным и искренним каждому человеку. Он всегда говорил тихим голосом и всегда очень активно принимал участие во всевозможных финансовых пожертвованиях общины. Он всегда обращал свое внимание на взаимоотношения с людьми. Он сопереживал трудностям, которые испытывали другие люди. Он пребывал в беспокойстве до тех пор, пока ему не удавалось разрешить трудности этого человека. Один из его соседей, который посвятил себя служению Богу и общине, сообщил мне о том, как однажды от сильного ветра разрушилась стена между их жилищем. Он пришел к своему соседу и сказал, чтобы он не беспокоился, и обещал починить стену после своего возвращения. После своего возвращения он сам восстановил стену. Словом, он был очень искренним и полезным членом общины. Он очень сильно и самозабвенно любил Ахмадийский халифат и всегда был готов служить общине. После него остались его супруга и дочь. Мне написал уважаемый господин Акрама из арабского отдела общины. Он писал, что покойный очень бережно относился к имуществу общины и имел очень глубокие знания по внутреннему и внешнему состоянию общины.
К тому же он был очень храбрым человеком. Он никогда не боялся совершать какие-либо дела на пути Всевышнего Аллаха. Он был очень нравственным, храбрым и милосердным человеком. Для новообращенных мусульман Ахмади он выступал в качестве духовного отца. Об этом мне также писали новообращенные мусульмане Ахмади. Иногда ради того, чтобы усилить связь новообращенных мусульман Ахмади с халифатом, он отправлялся на поездки на расстояние 1000 километров. Он был удостоен чести совершить хадж и умру. В качестве реликвии ему досталась одна из одежд Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, и он, совершая хадж, прикасался этой одеждой к стенам священной Каабы. Его супруга писала, что прожила с ним 32 года и никогда не видела, чтобы он напрасно тратил свое время. Он был очень великодушным и любящим каждого человека. Он был истинным служителем Ахмадията и всегда был готов пожертвовать собой ради Ахмадийского халифата. Он был постоянен в своих мольбах к Всевышнему Аллаху и был правдивым человеком. В этих словах нет никакого преувеличения, как она написала, так оно и есть. Всю свою жизнь он прожил пунктуально, согласно своим принципам. 40 лет тому назад он завещал общине 1/10 часть своего имущества. Его супруга говорила о том, что он часто повторял, что в своей жизни ставит на первое место Ахмадийский халифат, затем семью и только потом все остальное. Она рассказывала, что прочитала его дневник, в котором он описывал свои некоторые сны. Он описал один из своих снов следующим образом. Он писал, что 4 раза видел святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, лицо которого сияло подобно солнцу, и на его лице был перстень, от которого исходили лучи света. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, что-то читал, опираясь на подушку, и от его перстня исходили очень мощные лучи света. О другом своем сне он писал следующее. «Я очутился в комнате Хазрата Амаджан, благословенной супруги Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Она встретила меня с большой добросердечностью и любовью и радостно приветствовала меня. Первую часть дня я пребывал в ее комнате, и она рассказала мне множество историй из жизни Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Затем я побывал в комнате Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам и выслушал от него много рассказов о событиях его жизни. Он рассказал мне о некоторых судебных разбирательствах в связи с выдвинутыми против него ложными обвинениями. Рассказав мне об этих судебных процессах, Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что после всего этого Всевышний Аллах не спаслал ему откровения. Он также поведал ему слова откровения. Далее он написал, что вечером он ушел от Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Он писал, что в своих снах он только ощущал разговор с Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам, но не видел его. Во сне он также видел себя умершим, и то, что я читал его заупокойную молитву джаназа, и что я сказал, это правда, поэтому идите есть. Затем, согласно его словам, он проснулся. Пусть Всевышний Аллах окажет ему гостеприимство в садах рая. Как я уже говорил, он в течение долгого времени служил общине, и несмотря на то, что ему предлагали высокооплачиваемую работу, по приказу 4-го халифа Обетованного Мессии алейхиссалам он остался, и затем в 2004 году Хузур разрешил ему работать в другом месте. Несмотря на то, что он был высокообразованным человеком, он никогда не гордился этим. Впервые я встретился с ним после смерти Хазрата 4-го халифа Обетованного Мессии. Он рассылал объявления по МТА в связи со смертью Хазрата 4-го халифа. Когда я указал ему на ошибку в предложении одного из объявлений, он охотно согласился и сделал все так, как я ему сказал. Это был один из примеров его скромности. Он не возразил мне тем, что он целую жизнь прожил в Англии и знает английский язык в совершенстве.
Для всех он был образцом подчинения, любви и служения Ахмадийскому халифату. Когда пришло время уйти на пенсию, он обратился ко мне и сказал, что давно желает посвятить свою жизнь служению общине. Действительно, он много раз говорил мне об этом, но я всегда говорил ему считать место его работы служением общине. Я говорил ему, что он служит общине даже лучше тех, кто посвятил себя общине, а также о том, что он нужен общине на своем рабочем месте. Однако он каждый год напоминал мне об этом, и по благословению Всевышнего Аллаха он выполнял все поручения общины с мудростью и смелостью. На церемонии международного обета верности его радости не было предела, и посредством него многие люди принесли обет верности. Он был посредником между общиной и арабскими странами и был очень опытным математиком и бухгалтером. Поэтому я никогда не беспокоился о финансовых расчетах арабских общин, так как они были доверены ему. Он всегда наилучшим образом выполнял все поручения. Когда он прилетал в Лондон, он первым делом приходил в мечеть и никогда не жаловался на свою усталость. Он регулярно совершал намаз в мечети во время своего пребывания в Лондоне. Специально для этой цели он купил дом около мечети. Словом, он был настоящим помощником халифата. И в связи с его уходом образовалась пустота. Пусть Всевышний Аллах одарит нас такими людьми, которые трудятся на пользу Ахмадийского халифата. Мы надеемся на любимого нами Всевышнего Аллаха, что Он одарит нас сотни тысяч таких людей. Пусть Всевышний Аллах возвысит степень достоинства покойного и одарит его местом среди своих любимых людей. Существует много записей его жизнеописаний, я надеюсь, что об этом напишут его знакомые. Пусть Всевышний Аллах даст общине Великобритании таких. Мне сообщили работники МТА, что трансляция проповеди была прервана с 1 часа 21 минуты по 1 час 40 минут. Поэтому те, кто не смог увидеть проповедь в прямом эфире, смогут увидеть ее во время повторного эфира. ट्रांसमिशन 1:21 से 1:40 तक 20 मिनट नहीं सही रही, तो जो नहीं खुतबा देख सके वो फिर रिपीट देख लें। ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
يضرب لكم